Здравствуйте, дорогие дамы и господа. Рад вас всех сегодня приветствовать здесь. Мы собрались в здании Института дополнительного профессионального образования и инноваций. Это подструктурное подразделение Бурятской сельскохозяйственной академии. Но вы пришли сегодня в первый улан-удэнский Кийосаки клуб. Меня зовут Дмитрий Сандаков, и такая небольшая просьба. Следующий слайд. Те, кто еще не выключил свои мобильные телефоны, я напоминаю, чтобы не отвлекать себя, других и прочих. Да? Еще раз, следующий слайд. Еще первый улан-удэнский Кийосаки клуб, и меня зовут Дмитрий Сандаков. Следующий, пожалуйста, слайд. Какие цели и задачи ставит перед собой первый улан-удэнский Кийосаки клуб? Это прежде всего повышение финансовой грамотности населения, проводя регулярные образовательные встречи, лекции и семинары с применением экономических настольных игр, симулирующих реальное обращение человека с деньгами. Воскресенье, 12 часов утра, скажем так, да, то есть длинное предложение, давайте разберем его по частям и с конца. Применение экономических настольных игр, симулирующих реальное обращение человека с деньгами. То, что сейчас лежит на ваших столах, есть по большому счету симулятор жизни. Сейчас за 3 часа мы проживем опыт 30 лет. И за эти 30 лет, да, игровые 3 часа, мы должны будем достигнуть, ну или те, кто хочет, достигнуть определенных результатов. Сейчас мы об этом тоже будем говорить. По поводу регулярности наших образовательных встреч мы собираемся в таком формате каждое воскресенье. Время вы тоже знаете, это в принципе вся информация доступна на сайте или у меня по телефону. Есть у нас также игры по вторникам в Ассоциации молодежи, но там немножко другой формат. Повышение финансовой грамотности населения, господа. Зачем же это вообще нужно? Я думаю, вы знаете, кто такой Кийосаки, есть приблизительно понимание. Давайте те, кто хотя бы знает, да, имя Кийосаки, тоже знает. В принципе, все знают. И вы наверняка читали его книги, как минимум, «Богатый папа, бедный папа». Да? Вы помните, зачем нужно повышать финансовую грамотность населения? То есть та пропасть между богатыми и бедными людьми, когда она увеличивается и растет, как мы видим это на некоторых примерах стран, например, как Южная Африканская Республика, да? То есть когда есть ультрабогатые и ультрабедные, то те показатели, которые должны быть на высоком уровне, такие как экономика, рождаемость детей, общее довольство населения от жизни, да, они начинают падать. Однако, когда ситуация другая и пропасть это меньше, люди довольнее, экономика лучше, преступности меньше. Да? То есть, поэтому не факт, что если вы ездите на Бентли по разбитой дороге и лежат голодные люди по сторонам, вы достигли какого-то, то есть богатства, вы там счастливый человек. Да? Это не так. То есть общество должно развиваться целостно. Поэтому нужно повышать в общем финансовую грамотность населения вообще. Следующий слайд, пожалуйста. Кого бы мы хотели здесь видеть? Это возрастная категория от 15 до 40 лет. Люди целеустремленные, перспективные, самосовершенствующиеся, единомышленники, партнеры и предприниматели. Я думаю, каждый увидел себя хотя бы в одной из этих категорий. Если в двух, еще лучше. Если во всех, мы прямо обязаны дружить с вами домами. Такой момент, когда я писал возрастные категории от 15 до 40, я знаю, что на сегодняшний день я уже ошибся. То есть, но на начале это было так, и это всегда приятный повод поговорить об этом. 15 лет, сейчас у нас уже есть детская игра, и мы готовы обучать детей с 8 до 15 лет, в принципе, на других столах, да, то есть им легче и понятнее воспринимать информацию на детской игре. И возрастная категория до 40 лет, я думал, что человек, если не достиг определенных результатов до 40, он впадает в некое состояние летаргического сна, то есть ему все уже неинтересно, и он как бы доживает, да, вот, как получится, как придется. Но я вижу, и практика клуба показывает, что сюда приходят люди намного старше 40 лет, приводят с собой внуков, то есть развитие идет, люди заинтересованы в развитии и в возрасте дальнейшем. Но это всегда приятно поговорить об этом, поэтому я цифру не меняю. Следующий слайд, пожалуйста. Я напомню, кто такой Роберт Кийосаки, буквально в 2 словах. Роберт Кийосаки – американец японского происхождения, родился на Гавайях, служил офицером морской пехоты, воевал во Вьетнаме, был награжден премией президента компании Xerox за достижения в сфере торговли. Я думаю, все это помните из книг «Богатый папа, бедный папа». Один из успешных инвесторов и бизнесменов в мире. В 1985 году Кийосаки основал международную образовательную компанию Rich Dad Organization, которая действует по сей день. Эта компания обучает десятки тысяч людей по всему миру бизнесу и инвестированию. Является автором бестселлеров «Богатый папа, бедный папа». Есть, да, люди, которые читали «Богатый папа, бедный папа»? Отлично. Не читали? Просто слышали про Кийосаки. Отлично. «Квадрант денежного потока» уже, наверное, меньше рук, да, будет?
все те же руки. Руководство богатого папы по инвестированию. Все 3 книги были в рейтинге 10 лучших бестселлеров таких изданий, как Wall Street Journal, Business Week и New York Times. То есть попасть в топ этих изданий – это очень существенно, на самом деле, и провисеть там не 1 год, да, это говорит о многом. Книга популярна, книга нужна. Давайте вкратце вспомним о квадранте денежного потока в 2 словах. Смотрите. Кийосаки взял всех людей и сказал, все находятся здесь, вот в этом квадранте. Кто-то в левой стороне, кто-то в правой стороне. Как сказал Кийосаки, левая сторона – это страна бедных людей, людей с психологией бедного человека. Не в том плане, что эти люди влакут жалкое существование, там, собирают бутылки, попрошайничают, да? Это просто, они могут хорошо зарабатывать, но психология бедного человека. И сторона правая – это сторона богатых людей, психология богатых людей. Мы сегодня об этом будем говорить. Кто такие R? Напомните мне. Работники. Работники по найму, да, это те люди, которые работают, продают свое время за деньги, в принципе. То есть обычная жизнь работника по найму выглядит приблизительно следующим образом. Если это время, а это деньги, неважно какая денежная единица, иена, рубль, евро, человек родился, живет некоторое время, ему ничего не нужно. За него все делают. Моют, стирают, ухаживают, кормят, да, то есть даже носят на руках и так далее. Потом он идет в школу, ему нужно некоторое количество денег, потому что появляется потребность чупа-чупсы, жвачка, там, в кино сходить и так далее. В вузе у человека потребность в деньгах уже больше, потому что дружим, девушка, да, как бы хочется туда, дальше, развиваемся. Заканчиваем вуз, устраиваемся на работу. Есть в Улан-Удэ зарплата 10 тысяч рублей? В принципе, есть, да? То есть возьмем 10 тысяч рублей. При таких условиях человек может работать 8 часов в день. Обычный рабочий день, 8 часов. Смотрите, 5 дней в неделю человек работает при такой ситуации, правильно? Субботу, воскресенье не берем, это получается 40. 4 недели человек работает в месяц, это получается 160 рабочих часов в среднем, да? Если мы 10 тысяч поделим на 160, если у вас калькуляторы на столах, можете посмотреть, это будет порядка 62,5 рублей в час. Минута такого человека стоит рубль. Не всем нравится осознавать, что моя минута стоит рубль, и человек говорит, я хочу развиваться дальше, да? То есть он идет на какую-то более высокую должность или другую работу. Вот здесь случается кризис 2008 года, 98-го, неважно, да? Человек повышает свою квалификацию, идет на какие-то курсы другие, и поехали. Все у него складывается замечательно в жизни, достигает определенных высот. Что случается на этапе 65 лет, 60 лет приблизительно, это пенсия, да? Где-то вот на этом уровне. Денег становится существенно меньше, государство, я в принципе знаю, что нам уже пенсии нет, да, молодому поколению, как бы, имейте в виду, надо задуматься об этом уже сейчас. И вопрос такой, не каждый работник по найму достигает вот таких высот, потому что много денег зарабатываем здесь. Да, многие уже хотят, чтобы вы наконец-то с этого места ушли, потому что вам уже много лет и хочется посадить своего молодого там, сына, брата, свата и так далее. Большая конкуренция, не через одну голову, возможно, придется перешагнуть в процессе достижения цели. Но это обычная жизнь работника по найму, причем такая достаточно удачная еще. Кто находится в квадранте S? Давайте вспомним. В квадранте S находятся специалисты, соло, сам, ключевое здесь слово, предприниматели индивидуальные, да? Как это выражается? Ключевое слово здесь «сам». У этих людей есть некоторая проблема, что все сам. Индивидуальные предприниматели есть, кстати? Есть люди ИП. В той или иной степени фотографирующие, да, в принципе, Саша, вот есть опыт у него. У некоторых людей это все начинается вот где-то с этого уровня. Минус 500 тысяч, минус миллион, минус 1,5, 2. Обычно это какой-нибудь кредит, микрозайм или что-нибудь. Просчитывается бизнес-план. Все здорово и замечательно, стартуется бизнес. Обычно это происходит так. То есть, когда предпринимателей больше, да, вот люди заулыбались, потому что обычно это происходит действительно так. Ты думаешь, что все, класс, я просчитал, сейчас все выстрелит. На деле немножко не так. И тут начинаем, карабкаемся. Опять кризис. Вышли, уперлись в определенный потолок. Почему появляется потолок? Потому что человек говорит, я все сам. Сам буду деньги выдавать, сам замеры делать, сам буду считать, сам смотреть, сам камеру носить, сам фотографировать, все сам. Если в какой-то иной ситуации человек приболел, уехал куда-нибудь отдыхать, да, бизнес начинает пробуксовывать в некоторой степени. То есть не нажимаю кнопку, не платят деньги, да, то есть не вышиваю красиво, не платят деньги, да, то есть такой момент существует.
Отлично, разобрались с левой стороной квадранта. И кто же находится на правой стороне квадранта? В секторе Б. Бизнес, большой бизнес, да, ну, от 500 сотрудников, я не знаю, есть классификация в российском законодательстве, да, что такое большой бизнес. Что есть в большом бизнесе? Есть сеть, есть система и есть команда. Когда человек вот в этом секторе понимает, что нужно расширяться, он начинает строить сети. Каким способом? Это не один магазин, не одно ателье, не одна там частная клиника или что-нибудь. Это много. Например, 20, 30, 40 магазинов. Сеть появилась. Появляется система. Почему появляется система? Потому что уже не все сам. Нужно делегировать полномочия. Ты будешь ответственен за это, ты будешь деньги считать, ты будешь за замеры, ты за рекламу, за продажу и так далее. Собирается команда. Правильно? Вот так строится большой бизнес, по большому счету. Традиционный бизнес. Франшиза. Знакомое слово. Макдональдс, Subway, да, неважно, что это. Сеть есть в таких компаниях? По всему миру, в принципе, Макдональдс есть. Система есть? Есть и система определенная, потому что думать не надо два раза. В Израиле вот такие же шапочки, в Китае и в России. И все они вот так кричат «свободная касса», только на разных языках. И вот здесь у них гамбургеры, а вот здесь картошка. Не наоборот, чтобы не запутаться. Да, то есть все продумано, система до мелочей. Просто собирается команда. Если взять любую сетевую компанию, неважно, там, косметика, БАДы, услуги какие-нибудь, то же самое. Сеть в таких компаниях присутствует? Присутствует. Система есть, там ничего думать не надо. Там говорят, повторяй, как я, и все будет, да? То есть вот результат будет, если будешь делать, как я. Что там делают? Просто собирают команду. Но тут тоже нужны определенные навыки управления и прочего. Смотрите, я считаю, например, лично я, что переход с квадранта R в B, он может, как бы так выразиться, ну, порвать мозг. То есть не всегда человек готов уйти из работника по найму сразу в большой бизнес. Поэтому мне кажется, что путь должен быть вот таким. Через индивидуальное предпринимательство в некотором роде, да, чтобы понять некоторые принципы, которые происходят здесь. Дальше, пошли дальше. Кто такие И? Это инвесторы. Инвесторы — это те, кто умеют делать деньги из денег. Вкладывают немножко денег, получается больше и так далее, и так далее. Процесс постоянного увеличения денежной массы. По большому счету эти люди вкладывают в этих людей, потом некоторые из этих людей становятся инвесторами, ну и так далее. Тема инвестирования сложна для, ну, не в этом, скажем так, формате, да, она сложна для изучения, поэтому изучайте, смотрите, экспериментируйте. Когда будете в Б, можно уже начать думать об инвестировании. Давайте следующий слайд. Почему именно игра, господа? Почему именно все будет происходить в настольной игре? Игра — это наилучший способ обучения. Игра обучает основам финансовой грамотности и финансовой сообразительности. Возьмем конус обучения. Это разработка американского педагога Эдгара Дейла 1969 года. О чем говорит конус обучения? Спустя 2 недели у нас в памяти обычно остается при чтении 10% того, что мы читаем. 10%. Книжка 300 страниц, через 2 недели маленькая брошюрка из 30 страничек, мы помним. Восприятие слов на слух, 20% того, что мы слышим. Да? Ну, то есть услышали, запомнили. Просмотр иллюстраций, 30% того, что мы видим. Картинки намного интереснее смотреть. А если эти картинки еще и двигаются, как, например, в просмотре видеофильма, посещение выставок, наблюдение за выступлением, наблюдение за реальным процессом, это 50% того, что мы говорим, того, что мы видим и слышим, усвояется у нас информация, да? Половина. И все это пассивная фаза. Что же такое активная фаза? Это участие в дискуссиях, споры, разговоры, да, что-то объяснять, выступление с речью, то есть самому сформулировать вот эти слова в голове и сказать, объяснить, донести информацию, нужно, ну, определенный, происходит работа в голове, да, то есть и это способствует запоминанию информации, то есть 70% того, что мы говорим. И самая активная фаза, 90%, это то, что мы говорим и делаем. Это инсценировка презентаций, какая-нибудь сценка ролевая, вы, допустим, ну, как дети, да, давай играть, я продавец, ты кассир, там, наоборот, ты покупатель, денег нарвал с дерева, довольный пришел, рассчитался, деньги кончились, пошел еще денег нарвал с дерева, да, то есть классная жизнь. Это некоторая, вот, скажем так, ролевая игра, дети обучаются так, играя. Имитация реального опыта, симуляция. То есть пилоты Боинга, они в принципе не сразу садятся за Боинг и полетели. Да? Сначала это очень долгие курсы, какие-нибудь кукурузники, потом это вот такая кабина, в которой они садятся, и компьютерная игра, да? По большому счету симулятор. Сейчас даже, насколько я знаю, можно на дорогу не сразу выходить. Ну, то есть обучаясь вождению, можно сесть в кресло, сначала научиться вот на симуляторе, а потом уже пересесть на настоящую машину. Да?
И реальная работа. Так как мы сейчас будем говорить о деньгах, по большому счету, то ошибка в реальной работе с деньгами, она будет наказываться деньгами. А так как мы будем играть в жизнь, то деньги у нас не настоящие, и мы можем ошибаться. И проще ошибиться в игре и никогда больше так не делать в жизни, понять, да, почему так происходит. То есть приобрести навыки именно в симуляторе. Я думаю, понятно, почему мы будем играть, потому что 90% усвояемости информации именно в процессе игры происходит. Следующий слайд, пожалуйста. Какие два важных урока Роберт Кийосаки хотел бы, чтобы люди выносили, играя в игру «Денежный поток»? Это прежде всего первый урок «Как быть инвестором» и 4 уровня инвестирования. Мелкие сделки. Вы обратили внимание, что на ваших столах лежат карточки мелких сделок, слева зеленые карточки. Крупные сделки. То есть человек освоился в мелких делах, ушел в более крупные. Не сразу ребенок побежал, да, когда вы его поставили, маленького он рванул. Некоторое время он учится ходить неуверенными шажками, потом уверенно ходит, потом начинает бегать и так далее. Да? Когда мы освоились здесь, мы переходим на быстрый трек. Что такое быстрый трек? Это вот эта кривая извилистая линия. Это психология богатых людей, то есть людей, которые находятся на правой стороне квадранта. И также есть игра «Денежный поток 202». Сегодня мы ее не коснемся, мы будем играть в 101-ю версию. Второй важный урок – это отчет о прибыли и бухгалтерский баланс. Это будет основной инструмент в вашей игровой жизни. Играть без этого баланса бесполезно. Некоторые люди умудряются без него жить. Смотрите, о чем говорит баланс? Это отчет о доходах, входящие деньги в вашу жизнь, отчет о расходах, сколько вы тратите, какие деньги у вас остаются и как вы будете их использовать. И балансовый отчет – это активы и пассивы ваши. Банкира интересует не ваш дневник или диплом, а ваш финансовый баланс. Есть опыт кредитования, я думаю, у людей, да, когда-нибудь в банке в кредиты приходили, брали. Я никогда не помню, чтобы меня кто-нибудь спросил в банке, а у вас какая оценка по химии была? 3? Нет, с 3 мы кредит вам не дадим, да, то есть не интересует вот это не интересует. Главное, сколько денег вы зарабатываете в жизнь, можете привлечь в свою жизнь. Поэтому оперировать цифрами очень важно. У нас будет 2 пути, 2 дороги. Игра поделена на 2 части. Это крысиные бега. Крысиные бега, господа, многие люди живут здесь, в принципе, все, большинство начинает отсюда, да, кто-то вырывается. Не все сегодня вырвутся из крысиных бегов. Не все люди хотят вообще вырваться из крысиных бегов. Я думаю, сегодня люди пришли, которые желают вырваться из крысиных бегов и пришли побеждать. Есть те, кто пришел побеждать? Отлично, все пришли побеждать. Ну, значит, сегодня все вырвутся из крысиных бегов. И посмотрите, господа, как символично. 1/6 игры. 1/6. Вот такое большое поле, и 3 часа некоторые будут здесь. Не вырвутся. Как в жизни, да? Маленькие шоры, маленький мирочек. И, в принципе, не знаю, что творится вокруг. Достаточно того, что вот моя зона комфорта, и все замечательно. Следующий слайд, пожалуйста. Это скоростная дорожка, быстрый трек. Вся полноценность и широта жизни. Да? Еще раз напоминаю, правая сторона квадранта, богатые люди. Мечты. Очень такие прямо звездные вещи, о которых там многие мечтают. Но мы сейчас это ознакомимся, когда начнем играть. Нужно... Я думаю, все хотят вырваться на скоростную дорогу, и как это сделать, я сейчас объясню. Пожалуйста, следующий слайд. Так как много времени мы проведем в крысиных бегах, непосредственно в круге крысиных бегов, нам нужно понять, какие правила там работают и как нужно жить там, да, скажем так. Деньги в нашу жизнь будут приходить каждый раз, когда мы проходим, внимательно, когда мы проходим. Что это значит? Я стою вот здесь, на кубиках выпадает 4. 1, 2, 3, 4. Это считается, что я прошел через поле. Или, если я остановлюсь на этом поле, то есть на кубиках выпало 2, 1, 2, я остановился на поле. В этот момент я прошу, в некоторой степени даже немного требую деньги из банка. Если вы забыли попросить, сколько вот денег указано будет в вашем балансе, и передали ход человеку, сидящему слева от вас, и потом, я забыл, чек, все, забыл, не получил. Чтобы было понятно, и мы договоримся сразу, да, ребят? То есть это настолько важно, что это написано на поле, вы увидите это на поле, вынесено даже вот отдельно на поле, да? То есть если вы забыли, не получили. Понятно, так приходят деньги в нашу жизнь. Следующий слайд. Каждое второе поле у нас будет возможностей. В этот момент мы можем брать мелкую или крупную сделку.
Можно брать любую. Просто помните, что мелкая сделка имеет некоторые ограничения до $5000, а крупная начинается от 6 и дальше. Ограничения у нее там есть, но вы его уже прощупаете непосредственно в процессе игры. Брать можно любую. Почему? Даже если у вас сейчас нет денег на крупную сделку, к примеру, но у кого-то они могут быть за столом, а торговля непосредственно разрешена. То есть вы можете продать сделку, вы можете устроить аукцион вокруг этой сделки. Здесь уже каждый как умеет. То есть, знаете, ситуация такая вот, ну вот у меня отец раньше занимался коммерцией, да, я маленький был в 90-х, но было вот так, как-то так. Приходили люди и говорили: привет, у тебя есть вагон угля? Конечно, есть вагон угля. Ну давай, вечером в 8 часов встречаемся, сделка. Заключили. Этот побежал искать, где взять уголь, этот побежал искать, куда продать уголь. То есть, в принципе, ни у того, ни другого ничего не было, но просто были посредники. Люди за счет этого зарабатывали. То есть и здесь тоже. Вы взяли крупную сделку, у вас нет денег, а у соседа есть огромная куча денег, и ему это выгодно. И он может вам помочь деньгами. То есть вот здесь просто торгуйте. И продать можно разными способами. Можно продать так. Ну, здесь не надо. То есть вообще вас не услышали люди даже, что вы сказали, да, то есть здесь, возможно, даже будет шумно, так что имейте в виду, что доносить информацию нужно до людей, продавайте, учитесь продавать. Смотри, какая классная сделка, она спасет тебя, вытащит тебя из крысиных бегов, ты можешь помочь мне, я помогу детям, которые голодают в Африке, ну, условно говоря, да, то есть, в принципе, учитесь продавать, очень важный и полезный навык. Следующий слайд. У нас будут случаться карточки рынка, синие карты лежат справа. Когда вы попадаете на карточку рынка, вы вытягиваете карточку, читаете, покупатель ищет сделку. Вопрос, продадите ли вы ему? Вы часто будете видеть напротив вот такие глаза у людей, у которых есть что продать, и они будут понимать, сколько сейчас денег они получат. Держите руку на пульсе рынка. Если у вас сейчас нет той или иной недвижимости, бизнеса или того, что хочет покупатель, да, вы все равно интересуетесь. Потому что сейчас нет, в следующем ходу есть. И вы уже знаете, сколько это стоит и как это использовать в дальнейшем. Да? Подсчитывайте выгоду и решайте, хотите вы продавать или нет. Карточки рынка актуальны для всех. То есть все могут продавать. Но об этом игротехники вам скажут отдельно. Да? То есть если у всех есть квартиры, все могут их одновременно продать. Следующий слайд. Карточки всякой всячины или давай потратимся. Очень нравятся нам в жизни. Но в игре у нас вырабатывается такое отношение к ним: о, черт, опять карточки, давай потратимся. Хотя в жизни мы так говорим: класс, в кафе, да, конечно, пойдем. Да? То есть эти карточки растрат в жизни. Улыбаемся, тратим деньги, все, что там написано. Неважно, если это $10 попить кофе, $100 сходить в пиццерию, купить новую плазменную панель за 4000 или, возможно, даже новый катер. Но вот прямо необходим вам этот катер здесь и сейчас, сегодня. Причем, даже если денег нет, есть кредиты. Следующий слайд. Крысобанк предоставляет кредиты по самым выгодным условиям 120% годовых. Сущие копейки всего лишь 10% в месяц. А если знаете, где банк на других условиях выдает, можете сходить туда, да? Ну, как бы в жизни взять там. Но в игре банк один, поэтому диктуют правила такие. То есть 10% в месяц, игротехники объяснят тоже, как брать кредиты, берутся кратно 1000, отдаются кратно 1000, да, то есть или 1000, 2, 5, 10, а не $1374, к примеру, да, то есть кратно 1000. Не пугайтесь таких чудовищных условий, у всех все получится. Следующий слайд, пожалуйста. Замечательное поле ребенок. Давайте потренируемся, кстати, заодно. Когда кто-то попадает на поле ребенок, мы бурно аплодируем всем столом. Отлично. Поздравляем человека. У нас даже появилась такая практика, там кто-то на памперсы скидывается, банк немножко иногда помогает, да, то есть в зависимости, кто банкир. Смотрите, начинаем мы игру без детей, максимум может быть 3 ребенка в игре. Не Китайская Народная Республика, но все же есть некоторые ограничения. 3 ребенка, да? Если кто-то хочет начать сразу с детьми, пожалуйста, тоже никто не ограничивает. И такой момент. Дети будут у всех по-разному, скажем так, стоить, да? Ну, то есть есть определенные расходы на детей. Допустим, если этот человек играет в профессии дворника, он зарабатывает немного денег, и, соответственно, ребенок у него живет, ну, в том уровне, да, в котором живет человек. А если человек зарабатывает много денег, какой-нибудь высокооплачиваемый адвокат, то, соответственно, и ребенок у него живет по-другому. Да? Наверное, он будет в каком-нибудь элитном лицее учиться, возможно, за границей и так далее. То есть дети у всех будут обходиться в разные деньги. Следующий слайд.
Бывает и случается, что нас увольняют. Попадая на поле увольнения, вы пропускаете 2 хода и выплачиваете общие расходы. Почему нужно выплатить общие расходы? Допустим, кто-то живет в арендной квартире, снимает квартиру, и арендодателю в принципе не важно, работаете вы на сегодняшний день, не работаете вы, деньги надо платить 1 числа. ЖКХ надо платить, кушать хочется, перемещаться надо как-то по городу, проезд, да? То есть поэтому есть все равно какие-то расходы. Очень важный момент, господа, если вас уволили, это не значит, что вы умерли. Некоторые воспринимают это так. Меня уволили, я ушел, пойду схожу, пойду туда, схожу погуляю, между столами посмотрю, да? В этот момент вы пропускаете, возможно, потенциальные рыночные сделки, которые происходят. То, что вы не ходите по полю, еще не значит, что вы не участвуете в игре. Вы можете активно покупать сделки, продавать сделки, то есть, понимаете, да? Вы просто не перемещаетесь по полю. Но вы также участник игры. Но, в принципе, в жизни тоже кого-то увольняют, он впадает в депрессию, да, 2 месяца нет человека, потом он возвращается. То же самое, возвращаемся на ту же самую профессию. Что это такое? Финансовая подушка. Подушка. Почему в баксах? Почему в деньгах? Потому что финансовая подушка безопасности. Знаком термин? Вкратце напомню. Если ваша жизнь в месяц это 30 тысяч, если у вас есть 90 тысяч, то в случае увольнения вот здесь 3 месяца вы можете в принципе жить в том же темпе жизни, в котором жили до сегодняшнего дня. Да? Если у вас есть 900 тысяч, ну, ваше состояние еще проще. Да? Вы можете вообще поразмыслить не 1 год, чем бы заняться сейчас, может быть, сменить сферу деятельности, да? Начать путешествовать. Следующий слайд. Благотворительность. Очень важный слайд. Есть в играх Роберта Кийосаки. Почему-то во всех аналогах, в российских, минских и прочих играх его убрали. Я не знаю почему, очень мне это поле нравится. Оно вырабатывает важную привычку. Закон денег гласит: отдавайте, чтобы получать. Если вы хотите, чтобы люди вам улыбались в ответ, улыбайтесь людям. Если вы хотите получить в лицо, можете, ну, как-нибудь на остановке вечером, поздно, в каком-нибудь неблагоприятном районе подойти так к человеку, да, и так ему сказать: ты что? Да? В лицо ему так раз ткнуть. Но я думаю, реакция не заставит себя долго ждать, и вы, в принципе, как к нему отнеслись, так он отнесется и к вам. Да? А здесь какой важный принцип вырабатывается? Отдавайте, чтобы получать. И как это работает в механизме игры? Вы платите всего лишь 10% общих доходов. И следующие 3 хода кидайте по 2 кубика. Вообще в крысиных бегах мы кидаем по 1 кубику. Выплатив благотворительность, мы можем ходить по 2 кубика следующие 3 хода. Хорошо? Понятно. Это позволяет нам проходить быстрее через расчетные чеки, соответственно, за 1 ход получать в 2 раза больше денег. Да? В 2, в 3, у кого как будут выпадать кости. Следующий слайд. Как же вырваться из крысиных бегов? Напоминаю и сразу скажу, нужно, чтобы пассивный доход стал больше, чем общие расходы. Это очень важная стрелка, ее нужно прямо вот запомнить, а возможно даже на своем балансе сразу нарисовать. Что такое пассивный доход? Да? Есть активный доход. Активный доход — я копаю землю, я езжу, я нажимаю кнопочки, мне за это платят. Если я не копаю, не езжу, не нажимаю кнопочки, мне не платят. А пассивный доход — я нахожусь дома. Наступает 1 число месяца, а у меня 18 квартир, 2 бизнеса, 3 участка и так далее. Да? Есть некоторые активы, которые 1 числа месяца я просто обзвонил всех. Ребята скинули мне деньги на счет, я проверил, отлично, все, деньги получил. Я в принципе ничего не сделал, мои активы, мой бизнес работает, моя недвижимость сдается, я получаю деньги. Это есть пассивный доход. Так вот, смотрите, когда пассивный доход станет больше, чем общие расходы, это ситуация, когда вы, в принципе, не особо напрягаясь, получаете денег больше, чем успеваете потратить. Классно? Классно. Не работая, вы богатеете. Следующий слайд. Вкратце, что такое активы, что такое пассивы? Активы. Симпатичные ребята, зеленые стрелочки. Нужно их научиться узнавать и научиться их приобретать. Мы записываем их вот сюда в балансе, они приносят нам доход, этот доход является пассивным доходом. Только что об этом говорили, пассивный доход. Деньги в такой ситуации текут в наш карман. Плохие ребята, они нам не нравятся, красные стрелочки, тоже нужно научиться их узнавать и не иметь с ними дел. Мы зарабатываем деньги определенным способом, неважно каким. Мы тратим на приобретение пассивов деньги, записываем их сюда, и они еще каждый месяц из нас вытягивают деньги. Такая ситуация, деньги утекают от нас.
не нужны. Если вы помните слова Кийосаки, да, он говорит, разбогатеть просто. Нужно просто покупать активы. Ну, для начала нужно понять, научиться их отличать. Да? Следующий слайд. Важность аудитора-бухгалтера. Если собираешься стать богатым профессиональным инвестором, важно иметь профессионального бухгалтера. Они проверяют вашу работу, вашу честность, порядок, своевременность и точность записей. Цитата из «Богатого папы». Человек, сидящий справа от вас, будет вашим аудитором, бухгалтером. Тот, кто будет смотреть ваш баланс периодически, помогать вам, да, то есть поглядывать, что вы все правильно записываете. Неточные цифры, меньше доверия к вам. Ну, это просто, да? И такой момент, смотрите, заглянуть за чужой забор можно вот так и сделать так. Зеленее трава, машина больше, зарабатывает больше меня, да, и начать трястись от злости, исходить желчью, ну и в принципе ничего хорошего из этого не выйдет. А можно заглянуть за чужой забор и сказать, зеленее трава, машина больше, умеет зарабатывать, пойду спрошу как. То есть отношение может быть разным, да? Поэтому всегда интересно посмотреть в чужой баланс. Вы увидите, у кого-то это очень чистенько, все аккуратненько, все стирается, у кого-то это полнейший хаос, и человек сам не знает, где какие цифры у него написаны. Просто интересно посмотреть, как живут другие. Следующий слайд. Наша новая формула жизни. Заработай, сохрани, приумножь. Заработай, сохрани. Не обязательно вот прямо с сегодняшнего дня, да, говорить, ну все, сейчас вот затяну потуже ремень, есть не буду в этом месяце, все сохраню, вообще все. То есть меру знать тоже нужно. Немножечко сохраните, научитесь приумножать. Сохрани, приумножь, сохрани, приумножь, заработай. Сохрани, приумножь, заработай. Вот когда сохрани, приумножь станет таким огромным, большим, самовращающимся кругом, в принципе уже можно не зарабатывать активно, да? Оно будет само делать деньги. Возвращаясь к этому сектору, да? Когда деньги будут делать деньги сами. Некоторые люди живут по другому принципу. Заработай, потрать. Заработай, потрать. Заработай, возьми у друзей, у коллег, у родственников, возьми в кредит, собери у всех, ихнее тоже потрать. Я не знаю, жили вы по такой формуле или нет, опробовали ее. Те, кто испытал это на себе, я думаю, поняли, что ни к чему она не ведет в принципе. Поэтому новая формула жизни, которую мы хотим, чтобы вырабатывали люди, заработай, сохрани, приумножь. Следующий слайд. Сейчас мы выберем мечту. Наша мечта будет находиться на быстром круге. Перед началом игры мы выберем мечту. Почему в самом начале игры нам нужно определиться с мечтой? Потому что если нет мечты, в принципе, смысла жить нет. Ну, как бы будет такое что-то подобие жизни, существования какое-то, да? Мы сейчас определимся с мечтой. Почему? Следующий слайд. Если наша мечта будет вот такая маленькая, небольшая, да, вот это уже стало такой шуткой, люди начинают, да, пародировать меня даже. Вот смотрите, у меня не самый большой мизинец, а на нем еще меньше ноготь. И если я называю вот это мечтой, мечта, у меня есть мечта, такая, да, маленькая мечтенка. Такой момент, что когда у меня в такой ситуации появляется проблема, я не знаю, видно ли вам, но вот мне даже этот стол не видно из-за этой проблемы, по большому счету, да? То есть я не то что мечту, я половину людей не вижу в такой ситуации. Поэтому интерес к мечте теряется. Следующий слайд. Если наша мечта вот такая, желательно, чтобы она вот сюда еще такая выпуклая была, да? Ну или вот прямо вот отсюда вот до сюда, то при появлении проблем, которые в принципе они уже становятся задачами, мы их или просто решаем, или смотрим через них, да? Но мечта всегда остается в поле нашего зрения. Поэтому вот этот сырок, следующий слайд, который будет стоять на мечте, он будет вам всегда напоминать, что первичная задача – это вырваться из крысиных бегов и достичь своей мечты. Победить в игре можно двумя способами. Или купить свою мечту, добежать до нее, да, то есть вырваться из крысиных бегов и попасть на свою мечту, непосредственно встать на нее и выиграть. Или второй способ – увеличить пассивный доход от бизнесов на $50 тысяч, покупая вот такие зеленые бизнесы. Но об этом, я думаю, уже будет актуально говорить, когда кто-то выскочит на быстрый круг, и игротехники вам напомнят, как это происходит. Следующий слайд. Я догадываюсь, что они есть. Я вижу их в некоторых глазах, они даже еще не везде сформулировались, да? Они будут возникать в процессе игры. Но для этого специально будет за столом сидеть игротехник, человек, который будет вам помогать в процессе игры. Все вопросы решать, как заполнять баланс и так далее. Хорошо? Следующий слайд. Сейчас произойдет следующее. Мы выберем мечту, прочтем поля мечт. Определимся, у кого какая мечта.
поставим на нее свои сырочки, кто каким цветом будет играть, устроимся на работу совершенно случайным образом. Потерялся сигнал, да, у нас. Устроимся на работу, раздадим балансы, да, то есть заполним балансы, получим наличные в банке и, в принципе, начнем игру. Я напоминаю, что нам нужно, чтобы наш пассивный доход стал больше, чем общий расход. В такой ситуации мы вырываемся на быстрый круг, и уже на быстром круге нужно достичь своей мечты. На все про все 3 часа, 30 лет жизни, по большому счету. Приступаем. Желаю успеха, удачи!